Последний месяц в индустрии всплыла тема ламп и полимеризации. Что изменилось в составах материалов? Причем тут фотоинициаторы? И почему некоторые производители ламп упорно кричат, что материал больше не будет сохнуть в старых лампах? А в этом видео без паники и лишней драматичности спокойно разберемся, какие изменения в составе материалов действительно произошли. Почему лампа, которая раньше работала идеально, теперь может не справляться? И правда ли, что пора менять оборудование, или это очередной миф? Если вы работаете с ногтями, это видео сэкономит вам не только нервы, но и деньги. Ну а по традиции сначала немного отвлечемся на ногти. Смотрим, с чем сегодня работаем. Покрытию 4 недели. Ой, нет, обманула. Не 4, а все-таки 3. 3 недели. Относилось оно отлично, никаких проблем. Снятие без неожиданностей, и под материалом все чисто. Все. Короткий осмотр прошли, ногти не обидели, внимание можно переключать на главную тему видео. Итак, к сути. Производители уже начали менять составы материалов. И, как по мне, скоро старые материалы просто исчезнут с рынка. Будем работать с тем, что есть. Один из ключевых компонентов в любом гелевом материале – это фотоинициатор. Фотоинициатор – это тот самый стартовый элемент, который запускает процесс полимеризации. Проще говоря, именно благодаря ему жидкий материал превращается в твердое покрытие. И вот тут включается наша лампа. С помощью ультрафиолетового излучения она и активирует этот фотоинициатор. А дальше начинается химическая магия, которую я сейчас объясню на пальцах. Итак, в исходном виде молекулы материала жидкие, отдельные, они не связанные друг с другом. Фотоинициатор, вот он, такой большой дядя в составе, под действием света он раскалывается и высвобождает свободный радикал. А вот у этого радикала есть куча энергии, и он буквально притягивает молекулы, как магнит, заставляя их соединяться. Именно так и запускается реакция полимеризации. Материал затвердевает. Но у каждого фотоинициатора своя пиковая длина волны, на которую он реагирует. А значит, лампа должна давать правильную длину волны. Универсального варианта нет. Вот тут и начинается вся эта путаница. Вот об этом мы и поговорим дальше. А теперь давайте разберемся, что же такое эта длина волны и почему она так важна. Длина волны измеряется в нанометрах. Именно от этого значения зависит, какой цвет мы увидим и увидим ли вообще хоть что-то. Смотрите, я уже подготовила вот такую схему. Вот здесь вот это зона рентгена. Ее длина волны до 200 нанометров. Дальше вот здесь вот идет ультрафиолет от 200 до 405 нанометров. А потом уже видимый свет, то есть то, что видит глаз, допустим, синий свет, фиолетовый, зеленый, красный. Но вот этот вот ультрафиолетовый диапазон – это тоже не что-то одно. Он делится на 3 типа. Ультрафиолет типа С. Вот он, самый жесткий и самый опасный. Его, к счастью, фильтрует наш озоновый слой, и до нас он не доходит. Дальше идет ультрафиолет типа В. Это средний. Вот он уже может вызывать ожоги, но именно он помогает нам загорать и синтезировать витамин D. Его длина волны 280-315. И еще один ультрафиолет – это тип А. Вот он здесь. Это самый мягкий. И при этом он проникает глубже всех. Длина волны 315-405.
И именно вот этот ультрафиолет, вот этого типа А, и используют в лампах для сушки. Ну, не зря же у нас в лампе руки-то не загорают. Все продумано. И вот важное. Ультрафиолет типа А, его диапазон от 315-320 до 405 нанометров. И именно эта длина волны запускает реакцию наших фотоинициаторов. Если лампа не выдает нужную длину волны, материал просто не полимеризуется или делает это неправильно. А теперь про фотоинициаторы. Что же это такое ТПО и ТПОЛ, и при чем тут лампа? Смотрите, раньше в большинстве материалов использовался фотоинициатор ТПО. Он хорошо работал на длине волны около 380-390 нанометров. Сейчас многие бренды массово переходят на новый фотоинициатор ТПОЛ. Почему? Потому что переход на ТПОЛ – это не каприз маркетинга. С 2024 года в ЕС ТПО попал под более жесткую маркировку. Поэтому бренды переводят линейки на менее аллергенный ТПОЛ, потому что он более безопасен для кожи, он меньше желтит светлые и нюдовые оттенки, и он соответствует новым европейским нормам, особенно по аллергенности. То есть здесь одни плюсы. Теперь давайте сравним длину волн ТПО старого фотоинициатора и ТПОЛ нового фотоинициатора. У старого фотоинициатора ТПО пик поглощения был около 380-390 нанометров с эффективным диапазоном 365-400 нанометров. То есть спектр поглощения имеет хвост, который простирается аж до 405 нанометров и чуть дальше. Но его эффективность на 395-405 нанометров ниже, чем на 380-390. Теперь новый ТПОЛ, пик поглощения около 370-380 нанометров с эффективным диапазоном 365-405 нанометров. Как и у ТПО, у него есть хвост поглощения до 405 нанометров. Но ТПОЛ чуть лучше адаптирован к более длинным волнам за счет небольшого сдвига спектра. Так вот, отличаются ли они? По длине волны разница минимальна. Оба фотоинициатора имеют пики поглощения в диапазоне 365-390 нанометров, и оба могут работать до 405 нанометров благодаря хвосту спектра. ТПОЛ имеет пик чуть ниже по сравнению с ТПО, но на практике это почти незаметно. А теперь смотрите. Большинство дешевых ламп имеют длину волны 395-405 нанометров, и они активируют и ТПО, и ТПОЛ за счет хвоста их спектров и высокой интенсивности света. Если материал с ТПО сохнет в LED-лампе на 395-405 нанометров, то и с новым фотоинициатором он тоже будет сохнуть. Основная причина замены ТПО на ТПОЛ не длина волны, а меньшая токсичность и удобство использования. Поэтому идеальная лампа – это лампа с длиной волны, которая выдает пики на 365 и 405 нанометров. В характеристиках это пишется не как 365-405, а как 365 плюс 405. И это важно. А теперь самое важное, что часто упускают. Одна только длина волны не гарантирует полимеризацию. Нужна еще достаточная интенсивность излучения. Роль интенсивности излучения. Интенсивность излучения определяет, сколько энергии света попадает на гель-лак за единицу времени.
Фотоинициатор должен поглотить достаточно энергии, чтобы активироваться и запустить полимеризацию. Если интенсивность света низкая, даже на правильной длине волны реакция может идти медленно или не завершиться полностью. Зависимость от длины волны. На пике поглощения фотоинициатора требуется меньше интенсивности, чтобы запустить реакцию, так как фотоинициатор максимально эффективно поглощает свет. А вот уже на хвосте спектра, где поглощение ниже, нужна более высокая интенсивность, чтобы компенсировать меньшую эффективность поглощения. Дешевые лампы часто имеют высокую интенсивность на 395 и 405 нанометров, что позволяет им активировать и ТПО, и ТПО-Л, даже если это не их оптимальный диапазон. Но если интенсивность слишком низкая, сушка будет некачественной. Простыми словами, длина волны – это как правильный ключ для фотоинициатора, но интенсивность излучения – это сила, с которой этот ключ поворачивают. Если лампа светит на нужной длине волны, но слишком слабо, полимеризация будет медленной или неполной. А вот если лампа мощная, она может вытянуть сушку даже на менее оптимальных длинах волны, потому что дает много света. Что это значит на практике? Для хорошей полимеризации выбирайте лампу, которая не только покрывает нужный диапазон волн, но и имеет высокую интенсивность излучения. Для пигментированного моделирующего геля в толстом слое нужна лампа с интенсивностью 20-50 на длинах волны 365-380. Если же лампа работает только на 395-405, нужна еще большая интенсивность. Это уже 30-60, чтобы гель хорошо просох. Вы скажете: подожди, то есть лампа на 48 Вт все-таки хуже, чем лампа на 72 Вт? Это хороший вопрос. Давайте разберемся и с этим. Мощность лампы, то есть 48 Вт, 72 Вт и так далее, это общая электрическая мощность, которую лампа потребляет. Она показывает, сколько энергии лампа берет из сети, но она напрямую не указывает на интенсивность излучения. Часть этой мощности преобразуется в свет, то есть ультрафиолетовый или видимый, а вот часть теряется, например, в виде тепла. Эффективность преобразования зависит от конструкции лампы и качества светодиодов или ультрафиолетовых элементов. Влияние мощности на полимеризацию. В общем случае лампа на 72 Вт будет выдавать более высокую интенсивность излучения, чем лампа на 48 Вт, при условии, что они используют схожие технологии и одинаковый спектр. Это значит, что лампа 72 Вт скорее всего лучше справится с сушкой гель-лаков и гелей, особенно пигментированных или в толстый слой. Но если лампа в 48 Вт имеет более подходящий спектр, например, 365-380, там, где фотоинициаторы работают лучше, она может быть эффективнее, чем лампа в 72 Вт, сосредоточенная только на 395-405 нанометров. Качество лампы тоже имеет роль. Дешевые лампы могут терять много энергии на тепло, а не на свет. Поэтому дорогая лампа 48 Вт с хорошими светодиодами может быть эффективнее дешевой лампы 72 Вт. Почему старые лампы плохо сушат материал? Когда слышите, что из-за того, что длина волны якобы падает, то это чушь. Нет, длина волны не падает. Длина волны определяется типом источника света и физическими свойствами материалов, из которых они сделаны.
Эти характеристики остаются неизменными на протяжении всего срока службы лампы. То есть старая лампа продолжает излучать свет на тех же длинах волны, что и новая. Когда лампа стареет, она теряет интенсивность, силу света в нужном диапазоне длины волны, а не саму длину волны. Если интенсивность падает, фотоинициаторы получают меньше энергии, и полимеризация идет медленнее или не завершается. Это особенно заметно для пигментированных или толстых слоев, которые требуют больше света для глубокого отверждения. Поэтому старая лампа не сушит гель-лак не потому, что изменилась длина волны, а потому что она светит слабее, то есть меньше интенсивность излучения. Это как когда батарейки на фонарике садятся, и он начинает светить тусклее. Цвет света тот же, но яркости не хватает. Но есть еще один распространенный фотоинициатор. Это Игрокур 184. И он как был в составах, так и останется. Его убирать не будут. У него эффективный диапазон – это 320-380 нанометров с наибольшей эффективностью на 365. На длинах волны 395-405 поглощение минимально, поэтому он почти не активируется в этом диапазоне. Поэтому лучше покупать материалы, в которых есть оба фотоинициатора, потому что ТПО-Л лучше подходит для пигментированных и толстых слоев, так как его более длинноволновой свет проникает глубже через пигменты, а Игрокур 184 эффективен для поверхностного отверждения и прозрачных покрытий, так как его коротковолновой свет обеспечивает быструю реакцию на поверхности, а их комбинация обеспечивает равномерное отверждение. ТПО-Л работает в глубине, а Игрокур 184 на поверхности, что особенно важно для плотных и ярких материалов. Если лампа старая или слабая, два фотоинициатора повышают шансы на хорошую сушку. Но лучше заменить, конечно, лампу на новую, чтобы интенсивность была достаточной. Кстати, такая ситуация с лампами – это же не новость. И раньше были проблемы с полимеризацией, если лампа не подходила по длине волны или была слишком слабая. Так что нельзя сказать, что именно новый фотоинициатор принесет какие-то новые головняки. Все как всегда. Составы меняются, техника должна соответствовать. А дальше будем смотреть, как оно пойдет на практике. Вот насчет интенсивности излучения – это вообще отдельная тема. Производители ламп почти никогда ее не указывают. Даже у оригинальных сам в характеристиках пишут только мощность, диапазон длины волн, тип лампы и количество и расположение светодиодов. Потому что они ориентируются на массового покупателя, для которого важнее ваты и скорость сушки, а не технические детали. Некоторые профессиональные обзоры и замеры показывают, что лампы типа Sun могут выдавать интенсивность в районе 20-50 в диапазоне 365-405. И этого в целом достаточно, чтобы нормально полимеризовать материалы. Но это данные не от производителей, а от энтузиастов и лабораторий, которые проводили замеры самостоятельные. Ну вот, а у нас и коррекция уже подходит к концу. Надеюсь, это видео оказалось для вас полезным, и теперь вы знаете чуточку больше, чем раньше. А главное, понимаете, на что стоит обращать внимание, чтобы не попасть в просак. Буду очень признательна за лайк. Я старалась, как всегда, от души. Осталось только полюбоваться результатом сегодняшней работы и дать себе минутку, чтобы все услышанное улеглось по полочкам. А на этом у меня все. Мира, добра и любви каждому, кто досмотрел до конца. Пока-пока. С вами была Ляна.